Привет, ребят, с вами Россия. Сегодня я играю в игру под названием Майнкрафт. Загружайся, загружайся. Ну, играйте. Играть. Давайте творческий. Давай. Так, ребят, мне 18 лет, я уже закончил университет. Я родился 2004 года. Загружается. Когда-нибудь я был все-таки обманят. Так, обман. Раз. Сейчас Остановимся. Так, делаем тут крышу. Хорошо. Да, вы спросите, почему я золотые блоки? Потому что меня попросили подписчики, сделать крышу из золотых блоков. У меня на канале уже больше 100 подписок, потому что всем интересен мой канал. Про игры там всякие. Так, я еще снимаю видео про Free Fire. И еще про какую-то игру. Какую, я не помню. Напомните, пожалуйста, мне, ребят, в комментариях. А тем временем мы делаем дом свой. Наверное, мои подписчики попросили золотыми блоками, потому что они как-то красивее выглядят. По-любому. Потому что они, правда красиво выглядят. И предупреждаю подписчики, кто ходит в золотой броне, тот нуб. Так что лучше не одевайте. Вы можете зачаровать вещи по моей ссылке в описании. Но кроме мотыги. Потому что мотыга это просто вещь. Так раз. Вы можете только, как там называется, я забыла, извините. Так, я забыла. Напомните тоже в комментариях, пожалуйста, ребята. Вы же меня так любите. А с вами меня еще не могу найти. Так. Где тут трон? Очень сложный вопрос. Так, вот тут трон. И где тут трон? Так. Вот все. Вот так все. Идем на пару минут. Так, где машина времени? Она еще... Нет, ладно. Ребята, вы можете мне сейчас найти, пожалуйста, часы? Так, я пока что возьму. Так. Поставить, что они делают раз. Ничего себе, вы видели? Ребят, давайте рычаг. Тоже нет, не подойдет. Так. Нам нужен манекен. Помните манекен из Free Fire? Потому что там вот это Майнкрафт. И тут не Free Fire. Блин. Вы издеваетесь. Ничего. Раз. Блин, ничего. Ничего не подходит. Хорошо. Раз. Я в бассейне снимаю видео. Уже второе видео в бассейне. Вышло одно видео я снимал. Уже полчаса.
по моей ссылочке в описании вы найдете это видео. Их ты ж, телефон заел я сейчас.